Как создать нетипичную детскую комнату, а интерьер, который долгое время будет актуален? На примере новой коллекции в абстрактном стиле сделали для вас подборку стильных цветовых решений для детской комнаты девочки. Вариант с более насыщенными оттенками, также вариант с более нейтральными цветами. Добавив структуру дерева, получаем законченный интерьер. Также вариант для мальчиков. Два варианта: более глубокие и более спокойные тона. Также структура дерева.